Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире Медиаметрикс, и это программа «Продвижение» с Анной Ворониной. Сегодня будем говорить про пластическую хирургию в Корее. И у меня в гостях доктор, пластический хирург Чон Же Хен. Здравствуйте. Анна Василец, президент группы компании «Атлас Здоровья», член Генерального совета деловой России. Добрый вечер. И Елена Хан нам сегодня будет помогать, переводчик. Наверное, первый вопрос, Анна, к тебе. С точки зрения того, что мода на пластические операции в Корее. То есть, зачем туда ездят? За какими операциями, процедурами? Южная Корея на сегодня это мекка пластических операций. Это место, где выпускают самое большое количество высококлассных пластических хирургов. И на сегодня эта страна занимает первое место в мире по количеству пластических операций. 800 тысяч в год именно в этой стране проводят пластических операций. К этому всему статистика такова, что 300 тысяч иностранных пациентов въезжают в страну для осуществления манипуляций по красоте и молодости. И, наверное, немаловажный акцент, что это современные технологии, однозначно оптимальное соотношение цены и качества, и, конечно же, сервис, реабилитация и вот это радушие, которое есть у корейцев и которое, так сказать, приманивает всех въезжающих в эту страну. Поэтому Корея на сегодня номер один в мире по пластике. Наши пациенты обращаются по ринопластике, мамопластике, блефаропластике в эту страну, и в последнее время потоки увеличиваются. Это говорит о том, что на самом деле Корея достойна мирового имени по пластической хирургии. Какие в основном операции делают? В основном, я говорю, это мамопластика, блефара, ринопластика и контурная подтяжка лица. Вопрос к доктору. Клиника View, на чем она специализируется? Анна рассказала сейчас, зачем летают именно российские пациентки, а вот сама клиника. 우리 뷰성형외과는 어떤 수술 제일 많이 하시는지, 어떤 수술 있는지. 저희 뷰성외과의 경우에는 각 분야별로 전문화된 인력들이 있어서 특히 가슴 수술과 안면 윤곽, 양악 수술, 그리고 페이스리프트 이와 같이 큰 수술들을 위주로 많이 수술을 하고 있으며 그 외에도 상안검, 하안검과 같이 눈 수술이나 코 수술도 같이 하고 있습니다. 각 분야의 수술들을 이제 전문화된 의사들이 하다 보니까 여러 가지 수술을 하더라도 조금 더 전문화된 의사들에 의해서 수술을 하고 조금 더 좋은 결과를 내고 있습니다. Со дня своего открытия с 2005 года клиника планомерно развивалась и на данный момент уже достигла уровня общепрофильной клиники, многопрофильной клиники, можно сказать. И у нас работают командные врачи, где не один врач-хирург делает какую-то одну или две вида, или все виды операций, а именно узкопрофильно, направленно работают узкопрофильные специалисты. И он говорит, что многие, то есть такие кейсы, как мамопластика, контурная пластика, блефаропластика, ринопластика, по всем этим операциям есть свой специалист. И если нужно, то несколько операций для одного человека, то они проводятся командно в комплексе вместе. То есть это можно одновременно провести. Кому сложнее делать операции, то есть европейскому типу лица или азиатскому? Есть ли разница? 원장님, 유럽 사람들한테도 수술 하셨는데, 한국 사람한테도 하셨는데, 근데 어떤 환자들한테 더 어려워요, 수술 하시는 거? 그리고 차이가 있는지? 수술이 어느 쪽이 더 어렵다, 쉽다 이런 차이보다는 이제 유럽 환자들이나 한국 환자들의 경우에 각자 이제 골격의 상태라던가 피부의 상태 이런 부분들이 다르기 때문에 각자 필요한 수술들이 다릅니다. 그래서 이제 한국 환자들의 경우는 특히나 이제 눈이 작은 환자들, 코가 작은 환자들 이런 환자들이 눈을 키우고 코를 키우고 이런 수술들을 원하는 반면에 러시아 환자나 유럽 환자들의 경우에는 큰 코를 줄이고자 하는 그런 수술들을 주로 원하게 됩니다. 그래서
수술의 방법이 달라질 뿐이지 어느 수술이 더 어렵다거나 한 건 아니라고 생각합니다. То есть невозможно сказать, для каких пациентов сложнее делать операцию, для европейцев или для корейцев, ну, для азиатского типа лица. Но, говорит, просто есть определенные различия, они достаточно существенны в том, что тип кожи другой и также скелет другой, поэтому это нужно учитывать. Если, допустим, взять азиатский тип лица, то там больше нужно работать над увеличением глаз, увеличением носа, да, над высотой носа. А если брать европейские кейсы, то там в основном наоборот уменьшаем нос, то есть удаляем лишнюю кожу. То есть это нельзя сказать определенно, какая операция сложнее для азиатов или для европейцев. Это только учитывая индивидуальные особенности. Каждая операция по-своему непроста и требует определенного профессионализма и мастерства. Я надеюсь, что сейчас мы посмотрим работы доктора Чон Же Хена и сможем увидеть, то есть то, что он делает. Анна, хотела спросить вопрос к тебе. То есть вот если женщина из России хочет себе сделать операцию в Корее, то есть вот по механике расскажи, как это происходит, куда она должна прийти, в Атлас здоровья? Ну, обычно это обращаются не только пациенты, которые находятся в Москве, но и из регионов России, страны бывших СНГ. Заходит запрос в группу компании «Атлас здоровья», соответственно, принимается этот запрос, в него входят фотографии от мужчины либо женщины, если женщина, то еще и без макияжа при дневном освещении. И дальше наш медицинский доктор выходит на связь с нашими зарубежными коллегами, они обсуждают данный кейс, пожелания пациента, что пациент хочет изменить, и после этого уже составляется программа медицинская непосредственно, которая включает этапы проведения операции, которая включает количество дней пребывания и ориентировочную стоимость по операции. Почему ориентировочная стоимость? Потому что пациенту все-таки нужно приехать на место и уже более конкретно определиться, и доктор уже выскажет свои пожелания, учтет пожелания обязательно нашего пациента и дальше уже приступит к операции. И после возвращения пациента уже после пластической операции непосредственно в страну у нас также программа реабилитации, когда корейская сторона выдает правила, как себя вести, чтобы сохранился результат, чтобы он закрепился. И, соответственно, мы также находимся с нашим пациентом на связи и контролируем весь процесс его реабилитации в России. Вот начала ты говорить про цену с точки зрения ценовой политики, то есть Корея, она в каком сегменте? Если сравнивать с европейскими странами, с той же Швейцарией, то Корея дешевле, наверное, в 2, а то и в 4 раза, в зависимости от тех или иных медицинских манипуляций. Я считаю, что это хорошая ценовая политика для российского рынка в соотношении качества. Хотела спросить у доктора, есть ли какие-то противопоказания, то есть для пластических операций, может быть, попросить его назвать основные? 소형 수술 받으면 안 되는 케이스가 있다면 어떤 것이 있을까요? 예전에 비해서 이제 수술 받으러 오시는 분들의 연령대가 많이 낮아진 것은 사실이지만 그래도 아직 성인이 되지 않은 청소년 환자들의 경우에는 아직 신체 발육이 끝나지 않았기 때문에 수술을 신체 성장이 끝나고 난 이후로 미룰 것을 권해드립니다. 그 이유는 이제 신체 성장이 완료되지 않은 상태에서 수술을 받다 보면은 신체 성장이 지속되는 과정에서 변형이 일어날 수 있으며 그리고 그로 인해서 어떤 결과가 나올지 예측하기가 어렵기 때문입니다. 뿐만 아니라 이제 성형의 중독에 되어서 지속 반복된 재수술을 받으시는 분들이 있는데 그런 경우에는 이제 조직 손상이 심하기 때문에 너무 과도한 수술을 권해드리지는 않고요. 이제 그런 경우에는 삼가하시도록 설명을 드리고 있습니다. 그렇기 때문에 이제 본인한테 적합한 수술을 충분히 상담 받으신 이후에 수술을 결정하시는 것이 중요하겠습니다. Доктор говорит о том, что вообще сейчас все больше молодое поколение хочет делать операцию достаточно в раннем возрасте. И он отмечает то, что пока не сформировался скелет, лучше не трогать. То есть, так как в Корее очень развиты такие операции, как контурная пластика, это спиливание костей, или там ринопластика уже с молодости хотят делать. Во время формирования скелета до
18 лет мы не рекомендуем делать пластику, потому что любое хирургическое вмешательство в данный момент может привести к необратимым последствиям в будущем. Второй такой сегмент, какие противопоказания, это если у людей с чрезмерной такой, уже слишком зависимость от пластики возникает, и тогда люди получают слишком большое количество инъекций или каких-то операций, то слишком повреждается структура уже кожи, структура лица или там груди. Тогда в этом случае тоже доктор говорит, что сложно будет восстановить. Восстановить этот процесс очень сложно, тоже не рекомендует. И еще такое пожелание, что перед тем, как вообще сделать операцию, нужно обязательно найти хорошего специалиста, проконсультироваться, то есть получить грамотную консультацию. В таком случае уже никаких противопоказаний не будет. Насколько, вот я думаю, что одно из таких вопросов, который возникает у людей, которые хотят сделать пластическую операцию, насколько безопасен наркоз? 사실 이제 수술에 있어서 마취는 반드시 필요한 것이기 때문에 이제 마취의 중요성은 정말 중요한 부분입니다. 그런데 이 마취로 인해서 의료사고가 발생하는 경우도 있기 때문에 마취가 안전한 병원에서 이제 수술을 받으시는 것이 중요합니다. 일부 이제 규모가 작은 병원들에서는 마취과 전문의 없이 수술을 받거나 충분히 안전한 기구가 없이 수술을 받으시는 경우가 있는데, 그런 경우에 이제 위험한 사고가 일어날 수 있으며 저희 병원과 같이 마취과 전문의가 24시간 365일 상주에 있는 이런 병원에서 수술을 받으면 조금 더 안전하게 할 수 있고, 그리고 마취를 시행할 때는 이런 마취과 의료진 감독하에, 그리고 모든 수술이 끝날 때까지 환자의 상태를 모니터링하면서 수술을 하는 것이 중요합니다. И он говорит, хорошо, когда пациенты задаются вообще таким вопросом, что насколько там безопасен наркоз, потому что очень важно при выборе пластической операции, когда вы уже решили сделать, посмотреть, в какую вы клинику идете, есть ли там действительно анестезиологи, которые постоянно там находятся, и во-вторых, нужно посмотреть, чтобы во время операции постоянно присутствовал анестезиолог, потому что это очень важно, и если анестезиолог постоянно находится во время операции вместе, мониторит, то есть ваш пульс, подачу кислорода и прочие показатели, то в принципе таких прям противопоказаний нету. Но почему многие задаются этим вопросом? Потому что те, кто идут на пластику, в основном несчастные случаи именно не от того, что пластика сделана неправильно, а именно из-за наркоза. Поэтому доктор еще раз подчеркивает, что когда вы выбираете клинику пластической хирургии, нужно обязательно обратить внимание, насколько безопасно там проводится именно, есть ли команда анестезиологов, то есть присутствуют ли они на операции, то есть это достаточно важный аспект. Анна, скажи, то есть вот это клиенты сейчас уже сами приходят и просят именно отправить их в Корею, или как это происходит? Ну, я думаю, что Корея – это совсем еще новое направление на рынке медицинского туризма. И на сегодня, может быть, там Владивосток, они чаще пользуются услугами пластических хирургов Южной Кореи. Москва, конечно, она еще только готовится. Но здесь важный фактор, все-таки ценовая политика всегда играет роль, и качество. Я думаю, что в ближайшее время мы будем получать еще больше пациентов, которые будут отправляться на пластическую операцию, либо эстетические там манипуляции в Южную Корею. На сегодня, вот если сравнить, так сказать, разницу, когда только мы начали работать по этому направлению и сейчас, то количество пациентов примерно увеличилось где-то в 2 раза. Поэтому это направление, я думаю, что будет очень скоро популярно. Тем более корейцы – это народ очень трудолюбивый. Это я заметила, когда была в Южной Корее. Да, у них почти нету праздников, и они очень активны в своей работе по завоеванию российского рынка. Я думаю, все получится. Доктор у нас сказал, что очень много молодых людей сейчас хотят сделать себе пластические операции, а вот из России, то есть кто едет? Это молоденькие девочки или это уже там взрослые женщины, которые хотят какие-то
Из России, наверное, я бы выделила несколько категорий. Первая категория – это, конечно, возрастные, и мужчины, и женщины, и, наверное, все-таки 25+, девушки, которые хотят изменить там себе форму носа, там, подправить кончик, именно со стороны эстетической, потому что все говорят, ну впереди еще целая жизнь, я же не могу жить с таким там типом носа, и поэтому все-таки это вот таких, наверное, два типажа. А с точки зрения моды, то есть вот если совсем недавно все мечтали сделать кукольное лицо, то что сейчас в моде? Сейчас все-таки в моде, мне кажется, индивидуальность. И те лица, которые мы видим, которые были сделаны там 7-10 лет назад, они уже потеряли свою актуальность. Сейчас, наверное, как минимум неправильно быть похожим на кого-то другого. И, соответственно, и корейцы в том числе, они используют сохранение той самой естественности и подчеркивают все-таки индивидуальность. Хотела спросить, часто ли к вам обращаются с такими просьбами, чтобы изменить свою внешность, и то есть уже после пластических операций, да, для того, чтобы вернуться, ну, не быть куклой, а стать снова индивидуальностью, получить свою индивидуальность? 혹시 환자가 수술 받은 후 다시 자기 모습을 돌아가고 싶은 케이스 있는지, 예를 들면 베이비 페이스 하는데 근데 완전 바뀌었어요. 근데 그거에는 다시 돌아오고 싶어요. 이런 게 자기 모습 이런 케이스 있는지 우리 병원에서 이런 질문이요. 얼굴에서 얘기하는 건가요? 네네, 얼굴이나 아니면 가슴이 예를 들면 확대하시는데 근데 좀 있다가는 다시 돌아오고 싶은 케이스 있는지. 사실 그렇게 이제 성형이 잘 되었을 경우에 뭐 원래 상태로 돌아가고 싶다 이런 말씀하시는 분 그렇게 많지는 않은 것 같습니다. 네. 그런데 저는 이제 가슴 수술을 많이 하다 보니까 이제 가슴 수술 받으신 분들 중에서 정말 드물지만 이제 보형물이 들어가 있어서 본인이 좀 불편함을 느끼는 경우가 있습니다. 그래서 이제 그런 경우에는 뭐 지금의 모습에는 만족을 하지만 생활에 불편함을 느끼는 경우에 보형물을 제거해달라 이런 식으로 말씀하시는 경우가 아주 드물지만 간혹 있습니다. Но он говорит, если честно, практически не было таких случаев. Если первый раз операция проделана хорошо, то практически не было таких людей, которые бы хотели возвратиться и, и были бы там недовольны. По крайней мере, по статистике нашей клиники не было таких кейсов. Единственное, что бывают кейсы, когда обращаются, где-то сделали, например, он как мамопласт, ведущий мамопласт, именно делает много мамопластику, к нему много обращаются пациенты, которые в первый раз сделали неправильную операцию, и, допустим, они чувствуют дискомфорт, либо же им не нравится форма. В этом случае, конечно, продолжать дальше жить с таким дискомфортом сложно, и они обращаются именно за повторной мамопластикой. Какие еще с какими еще врачебными ошибками обращаются, чтобы исправить? 혹시 어떤 또 수술이 잘못되는 케이스 어떤 것도 많이 있는지. 이제 가슴 수술에 있어서는 가슴 수술이라는 건 이제 보형물이 들어간 수술이기 때문에 아무래도 다른 수술보다 재수술이 더 많은 편입니다. 그런데 주로 이제 국내 환자뿐만 아니라 해외 환자들이 저한테 가슴 재수술을 받으러 오는 경우가 있는데 이런 경우에 첫 수술부터 좀 많이 잘못되어 있는 경우를 많이 볼 수 있었습니다. 주로 이제 한국에서 수술을 할 때는 보형물을 가슴 근육 아래쪽에다가 주로 넣어주게 되는데 근육의 위쪽에 넣어서 좀 부자연스러운 형태의 가슴을 보이거나 아니면 보형물이 너무 많이 만져지거나 비추어 보이는 등 이런 부작용들이 있을 수가 있고요. 그 외에도 박리 범위가 너무 과도하거나 혹은 너무 적게 해서 보형물의 위치 자체가 잘못되어 있는 경우가 많이 있었습니다. 그래서 이제 그런 경우에 그런 부분을 조정해주는 수술을 하고 합니다. Он говорит, что вообще среди всех операций, если пластических сравнивать, то, наверное, на первом месте это именно повторная мамопластика все-таки. И он говорит, почему такое возникает, потому что многие кейсы такие, что первый раз сам имплант устанавливают не под мышцу, допустим, а над мышцей. И что удивительно, очень много именно российских пациентов таких. Вот. И когда
имплант установлен на мышцы, то есть это и тактильное ощущение неприятное, и форма, естественно, некрасивая. Потом еще он говорит, если неправильно рассчитан карман, то есть при операции, тогда форма груди, то есть сам имплант установлен неправильно, тогда также это приносит большой дискомфорт, и форма тоже некрасивая. В этом случае очень таких много кейсов к нему обращается. Вот он говорит, что больше всего он встречался именно с мамопластикой, честно говоря. Анна, сколько нужно времени выделить, вот, например, чтобы поехать на такую операцию? Ну, все зависит, опять же, от количества операций, проводимых за один визит. Как правило, люди делают сразу несколько. Да, как правило, делают сразу несколько, но в среднем рассчитываем максимальный срок до 2 недель, а минимальный 7. Вот это прям такое полноценное пребывание, чтобы без всяких последствий уже вернуться в Россию и проходить период реабилитации. Угу. То есть, как правило, даже несколько операций, это связано, например, какие? Ну, бывает, что делают блефаропластику и ринопластику. В этот же момент делают мамопластику. То есть 3 операции, получается, в один визит в Южной Корее. Новый человек возвращается. Кстати, а как вот с точки зрения паспорта? Ведь возвращается уже немножко другой человек? Ну, на паспортном контроле не возникает никаких вопросов, потому что клиника выдает специальный документ о проведенных медицинских манипуляциях, операциях, но при этом наши пациенты все-таки настроены не на кардинальное изменение внешности, а, так сказать, на молодость и вот на ту самую красоту, поэтому каких-то прям критического изменения внешности его нет. То есть, условно, уже там через 7-14 дней человек летит без бинтов на лице? Конечно, да. Остаются лишь небольшие отеки, но при этом как бы это нормальная ситуация. Хотела спросить, как долго держится эффект от пластической операции? Я понимаю, что вопрос может быть странный, но все равно очень интересно. На всю жизнь эти изменения или... 한 번 받으면 죽을 때까지 가는지 아니면 성형 수술을 받으시고 나서 유지 기간이 딱 정해져 있는 건 아니고요. 네. 하지만 이제 수술을 하고 나서 노화로 인해서 뭐 변형이나 염증, 부작용 이런 것들로 인해서 재수술을 고려하는 경우가 아니라면은 본인 상태에 맞는 수술을 적합하게 받았을 경우에 사후 관리만 잘 받으시면은 수술 효과를 오랫동안 지속할 수 있습니다. 특히 뭐 가슴 수술의 경우에는 보형물 상태만 관리가 잘 되면은 평생 그 보형물을 가지고 사실 수도 있는 거고, 그리고 저희가 주로 시행하는 안면 윤곽이라던가 이런 수술의 경우에는 한번 이 골격을 조절해주고 나면은 그 효과는 평생 동안 가기 때문에 그런 경우에는 오랫동안 지속된다고 볼 수 있습니다. Нет явных четких границ, чтобы сказать, насколько долго продержится тот или иной результат. Единственное, что он может отметить, что, допустим, если такая операция, как мамопластика, то если правильно подход подобрать, то есть правильный имплант, хорошо сделанная операция, то это уже все надолго, можно сказать, на всю жизнь. Потому что новые импланты, они уже не имеют срока такого, что нужно их заменять. Допустим, такие операции, которые связаны с костями, то есть если мы их уменьшаем, кости, делаем вилайн или резекцию скул. Такие, конечно, операции, естественно, один раз и на всю жизнь вы сделали, и больше уже, в общем-то, на всю жизнь уже такую форму приобретается. Также такие кейсы, как круговая подтяжка, смаз-лифтинг, допустим, если вы после этого будете хорошо ухаживать за кожей, то, естественно, то этот результат надолго, 10-15 лет, как правило, сохраняется. То есть все зависит еще от того, какой вид операции произведен и как вы после этого ухаживаете за кожей. Как Атлас здоровья сопровождает женщин, мужчин, кто решил поехать в Корею? Ну, обычно после того, как подготовлена медицинская программа, мы организуем, соответственно, совместно с нашими партнерами проживание, рассчитываем, потому что те пациенты, которые делают обширные, так сказать, за один раз большое количество операций, они некоторое время находятся в клинике, мы рассчитываем проживание, мы рассчитываем предварительные даты возвращения в Россию. Так как виза с Южной Кореей у нас на сегодня отсутствует, соответственно, визового сопровождения никакого нет, и рассчитывается медицинская страховка на время пребывания в Корее.
После чего пациент просто в нужные даты вылетает в клинику и проходит все. Встреча происходит с докторами, которые принимают участие непосредственно, небольшая диагностическая программа перед любыми хирургическими вмешательствами в клинике, и только после этого приступают уже непосредственно к пластической операции. И пациент дальше, когда возвращается в Россию, мы также его поддерживаем со стороны медицинской составляющей. Если требуется какая-то следующая операция, например, поэтапность бывает операции, то мы снова его отправляем в Южную Корею. Сколько времени занимает такая подготовка? На самом деле все очень оперативно, потому что последний наш запрос мы подготовили буквально за 5 дней. Через 5 дней пациент уже был на операции. Вот обратился, да, то есть и через 5 дней человек Да, уже... да, после момента захода запроса и вылета в страну срок был 5 дней составил. Достаточно быстро, да, и корейские специалисты на самом деле очень оперативно работают. Я иногда не знаю, когда они вообще отдыхают, потому что они находятся 24/7 на связи. А в основном человек живет то есть в госпитале, в самой больнице, или он в отеле живет? Все зависит от объема операции, но обычно корейские специалисты на второй день уже выписывают с клиники. Если операция там не такая объемная, если же более объемная, то до 5 дней могут содержать. И дальше клиент уже проживает непосредственно в клинике и ходит на программу восстановления, реабилитации уже в саму клинику. И, соответственно, в это время он может гулять по Сеулу, потому что весь район – это клиники пластической хирургии, и там нет никакого дискомфорта. К сожалению, время нашей программы подходит к концу, и в заключение я хотела попросить Чун Жэйхена дать, я не знаю, какие-то рекомендации, может быть, советы или пожелания женщинам, мужчинам, которые решились на пластическую операцию. 거의 시간 없어가지고 그래서 지금 마지막 원장님 만약에 환자 여성분들한테 남성분들한테 성형외과 받고 싶으신 분들한테 하고 싶으신 말씀 원장님 얘기하시면 됩니다. 사실 성형 수술이라는 거는 이제 미용 수술이기 때문에 본인이 원하는 그 욕구에 맞는 수술을 하는 게 중요하다고 생각을 합니다. 그런데 그 본인이 원하는 욕구가 조금 간혹 가다 보면 너무 과도한 경우가 있습니다. 이제 그런 경우에는 경험이 많은 성형외과 의사와 충분히 상담을 받으시고 본인에게 정말로 적합한 수술인지, 그리고 그 수술로 인해서 본인이 좋아질 수 있는 부분이 어떤 부분인지 그런 것들을 충분히 이해한 상태에서 수술을 받아야지만 본인도 만족할 수 있다고 생각을 하고, 그리고 모든 수술에는 다 문제가 있을 수 있습니다. 그래서 그런 부분에 대한 충분한 이해 없이 과도한 기대감만으로 수술을 받는 경우에 환자들께서 오히려 실망하시거나 오히려 문제가 생기는 경우가 많기 때문에 저는 너무 급하게 수술을 받으시지 말고 충분히 상담을 받으신 이후에 수술을 받으셔라, 이렇게 권장해드리고 싶습니다. Последнее, что хотела бы пожелать для всех, кто решился что-то исправить, где-то за красотой обратиться, что очень многие пациенты, они не разбираясь, сразу обращаются в первой же прямо клинике, но он говорит о том, что нужно очень тщательно подойти к выбору клиники, хорошо получить консультацию, потому что очень часто бывает так, что пациенты хотят слишком много, то есть изменить себе, особенно несколько манипуляций, когда в таком случае просто необходимо получить консультацию грамотного хирурга, который порекомендует в точности то, что необходимо только. Да, и поэтому, говорится, пожелание такое, что были, если кто-то хочет сделать себе пластику, чтобы они не торопились, не так все быстро в попыхах, а хорошо сели, подумали, выбрали хорошо клинику, выбрали хорошего хирурга, сделали хорошо консультацию, только после этого решались. Анна, с твоей стороны тоже попрошу дать какие-то рекомендации, напутствия, как человек, который постоянно занимается здоровьем, изменением себя. Ну, я первое бы хотела пожелать нашим потенциальным клиентам, которые хотят изменить в себе
какие-то черты, либо омолодиться, да, нужно грамотно, взвешенно принимать решения, это самое главное, и не нужно торопиться. Это не какие-то онкологические заболевания, это не заболевания, которые требуют оперативного вмешательства, а именно это то, с чем нужно сжиться, нужно принять конечное решение, чтобы потом не жалеть. Потому что есть такие пациенты, которые говорят, вот я сделала там операцию в 30 лет, а сейчас бы я ее не делала через 5 лет. Поэтому нужно взвешенно подходить к выбору. Первое – это специалиста, клиники и, соответственно, только потом отправляться за красотой и молодостью. Спасибо большое, дорогие друзья, за интересный эфир. Я надеюсь, что мы смогли сегодня ответить на все вопросы. Одежда ведущая предоставлена российским дизайнером Lalux. Спасибо им за это. А мы вам пожелаем здоровья, счастья и долголетия. Всего доброго. До свидания.